холодно. Зина из магазина. Опять? Ну что ты пристал как липкий, а? Чего? Того. Сегодня ваш прораб приходил. Обходительный такой, не то что некоторые. Плохого ничего не сказала. Вот чувство, будто в чем виновата. Провались она пропадом, эта водка треклятая. Мой бывший муж тоже допился. Вон сзади идет. Так что смотри. Я вижу, вижу. А ты скажешь, не такой, да? Нет, Зиночка. Я любимец Стокгольма, Торонто и парка Соколики. А что ж ты здесь забыл, любимец? Превратности судьбы. Зиночка, зато тебя встретил. Да. У вас у всех одни и те же превратности на роже написаны. В общем, все. Не теряй времени, не ходи. Может, для кого-то ты любимец? А для меня вы все на одно лицо. Ну, ты понял, да? Пока.